Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми розпочинаємо наш сімейний тележурнал Світ родини. І сьогодні ми будемо говорити про вплив мультиплікації на підсвідомість дитини, що корисно дивитись по телевізору і чого слід уникати. А також напередодні свята дня захисника вітчизни, корисні поради щодо підготовки цього свята, що подарувати та чим здивувати наших улюблених чоловіків. Про це просто зараз. Тож залишайтеся з нами попереду багато цікавого. Виявляється, не всі мультфільми однаково корисні. Ось, наприклад, які у вас улюблені мультгерої? Чи Бурашка, Карлсон, Мініпух? Тоді це означає, що у вашому особистому житті все гаразд. Але якщо ви пригадаєте кривавих монстрів і зловісних чудовиськ, значить за вашим вихованням стежили неуважно. Сподіватимемось, що ви -то вже точно про своїх діточок поклопочитесь краще, і вони дивитимуться лише добрі мультфільми. Сьогодні у тележурналі Світ родини ми аналізуємо вплив сьогоднішньої мультиплікації на дитячу підсвідомість. Сьогодні для наших дітей на екранах телевізорів пропонується широкий спектр різноманітних мультфільмів. Це як закордонна продукція, так звичайно наша. Мультяшні герої яскраві та кольорові. Тематика сюжетів насичена різними анімаційними ефектами. Все це найбільше привертає увагу дітей. Але цікаво, яким мультфільмам діти найбільше віддають перевагу сьогодні. Нашим ще радянським з добрими та позитивними героями. или все ж мультфильмам закордонного виробництва У меня есть любимый мультфильм «Маленькие пони». Еще «Крокодил Гена». И, и у меня еще есть любимый мультфильм «Винни-Пух». Кто а тебе там больше всего нравится вот, в этом мультфильме? Персонаж какой маленькие пони, потому что они они во-первых лошади, а я люблю лошадей. они очень они могут стать другом человека. мишки гамми и еще я люблю какой еще может быть, герои любимые у тебя там есть? На кого бы хотелось быть похожим? Кем бы ты бы хотела быть, допустим? Герой твой любимый есть? Да. Какой расскажи? Ну, зайчик. Зайчик. А почему зайчик? Потому что... Он какой? Красивый может? Любимый. Да, Или что красивый расскажу? и добрый. Мне нравится фабрика героев. Там такие роботы, которые дерутся. Я уже даже первую серию досмотрел. Так а любимый какой-то у тебя там герой есть? Ну есть. А какой? Как его зовут? Фундер. Как? Фундарел. А чем он тебе нравится? Ну, он сам он был сначала таким, который ничего не умел, а потом уже стал много уметь, много побеждать вот этих э, плохих роботов. Звичайно, дети дивляться те, что им пропонуется. Але це зовсім не значить, що вся мультпродукція буде корисною для вашої дитини. Так, наприклад, існує певна система образів, яка диктує майбутню поведінку дитини. Великі очі мультгероїв викликають почуття страху, невпевненості та втомлюють. Тому дитина починає погано навчатись. Персонаж матері, товстої негарної жінки змушує дівчаток негативно відноситись до ідеї продовження роду. Гості жорстокого вигляду образи мальованих героїв змушують конфліктувати з друзями та батьками. Дуже яскраві кольори та голосні звуки крадуть інтерес та цікавість до реального життя. Мова йде про мультфільми американського та японського виробництва, перші випуски яких почали з'являтися ще в 40 40-ві роки. Але найбільш небезпечними для маленьких дітей вважається жанр аніме, де сцени жорстокості та насилля передаються дуже реалістично. І це все діє підсвідомо на вашу дитину. Що ж робити? Чи є рішення цієї проблеми сьогодні? Плохо впливає. психику нарушають. Зараз мультики дивитися невозможно. Спанч Боб. А що їм потрібно дивитися? по Ну, лікарню? мультики лучше наших. Вони хоч учать чомусь добру. Учитися правильно себе вести, учитися як би, хорошим манерам, поступкам і так далі. Ну, добро и зло должно быть как-то, ну, не, не, контрастно, конечно, это самое. Конечно, ну, погоди, это бренд, это лучше не придумаешь, да, понимаете. А что остальное, это анимации, они довольно-таки примитивны, эти фильмы, я не знаю, от, них ужасно устают. Они должны быть короткие и понятные для детей. Это все растягивается на 15-20 минут, они уже, я смотрю, не соображают. Они мало что понимают что там происходит на экране. Наши мультики советские или Дисней, старый, добрый, он, конечно, лучше. Ребенок развивается как личность. Он видит там положительные черты, он видит, как нужно себя вести, что такое любовь, что такое дружба, что такое ответственность. Вот. Ну а в нынешних вот этих короткометражках ничего этого уже нет. Дети должны именно уметь общаться в обществе. Они должны знать, что такое дружба, что такое любовь в семье, как правильно поступать, как честно поступать. Ну, то есть этому, этому должны учить и фильмы, и мультики, чтобы ребенок становился хорошим, добропорядочным человеком. А что? я знаю, да. Все, конечно. А, что а ты там еще и... Что с планшетом делаешь? Да, играю там, смотрю мультики. А какие тебе нравятся мультики больше всего? Лила Стич. У меня есть такая игрушка дома. У этой там нет в серии бантика, а там, а игрушку я знаете почему люблю, потому что там бантик на нем. Красивая игрушка, да? Да. Поэтому и нравится. Ну, ну вот любимые мультики ребенка, например, Монстр Хай» или Лилу Стич». Для меня э -э то, что оно несет, <laughs> только наверное негативный какой-то подтекст, какой-то пользы какого-то позитивного подтекста я лично не вижу. Ну, детям интересно, но, ну, скорее всего, все опять же по кругу, что показываем, то и смотрим, то и нравится. Сейчас вообще по телевидению вы сами знаете, что все, все, все запрограммировано на что? На жестокость. И, все, и детей воспитываются на этой жестокости, поэтому так мы живем. Сравнивая своего ребенка, да, да. запоминает такие вот какие-то вот моменты. Кривляється много, знаєте? От такого негатива да, більше? Дійсно, певні кадри можуть викликати у дитини сильні емоційні переживання, почуття небезпеки, страху або ненависті. Тож висновок сучасні мультфільми змушують дітей боятися. Крім того, вони закладають програму відказу від створення сім'ї. Але чи дійсно це так? Невже мультфільми впливають на дитячу підсвідомість? На це питання ви можете відповісти собі самі, поспостерігавши вдома за своєю дитиною. Мультфільми закордонного виробництва, наприклад, просто заворожують, і дитина не може від них відвести погляду. Ну, якщо говорити про радянську версію Пуха, де кольори приглушені лінії округлі та наївні інтонації героїв доброзичливі, то ви одразу помітите різницю поведінці вашої дитини. Це радість та усмішка на обличчі і зовсім ніякого страху в очах. Психологи попереджують, мультфільми один із елементів формування дитини як особистості. Тож даруйте своїм дітям більше добра, любові та турботи. Це саме ті цінності, які закладені в радянських мультфільмах. На них зросло не одне покоління гарних батьків. Сьогодні до нашої студії ми запросили в гості психолога Олександру Бубнову, щоб проаналізувати більш детальніше, що слід дивитись по телебаченню дітям, який саме вплив мають мультфільми та що найбільше привертає увагу дітей на екранах телевізорів. Доброго день, Олександра Харламп'яна. Я рада привітати вас в нашій студії. Тема, о которой мы сегодня будем говорить, это влияние мультипликации на детское подсознание. И вот Мне бы хотелось начать с того, вообще детям полезно смотреть телевизор и с какого возраста? Ну, телевизор ⁇ это такая большой пласт нашей жизни. Телевидение очень прочно вошло в нашу жизнь. И, конечно же, ребенок даже еще до рождения, наверное, уже все-таки сталкивается с телевидением. Потому что телевизор смотрит мама, а связь между ребенком и мамой, конечно же, существует. Телевизор смотреть ребенку, конечно же, нужно. Важно определиться, с какого возраста, сколько времени, какую телепередачу, какой мультфильм выбрать. Поэтому строгий такой запрет со стороны родителей. Некоторые родители считают, что телевидение очень негативно влияет на ребенка, они категорически запрещают. И здесь они получают такой протест со стороны ребенка. Ребенок очень любознательный, любопытный, он все равно найдет путь, как у мамы выпросить, выконючить. 5 минуточек за телевидением. Поэтому лучше категорически не запрещать, а сесть вместе с ребенком и сформировать хороший вкус к хорошим, добрым мультфильмам или же фильмам. Хорошо, если позволено и нужно смотреть ребенку телевизор, то скажите, с какого возраста? С какого возраста? Психологи советуют до 3-4 лет вообще ребенка к телевизору не приучать. В чем изюминка? До 3-4 лет ребенок не видит границы между реальным и выдуманным. То есть он еще не сформирована, у него такая особенность, как самость. До трех лет ребенок говорит, Маша, Петя, а уже в 3-4 года я, я сам, я могу. И ребенок в 4 года уже знает, что мультяшка это выдуманная история, а есть реальность. И вот почему нельзя ребенка до 3-4 лет усаживать перед телевизором? Потому что те герои, которые несут и агрессию, и жестокость, ребенок будет просто повторять. И мир он будет воспринимать жестоким. То есть может сформироваться и тревожность, и агрессивность у ребенка. Это мощь трех лет и не больше 10-15 минут. То есть помните, были такие мультсериалы советские «Карусель». Они uh -huh. были основаны на сказках, на таких вот коротеньких, на подтяжках, на стежке, на какой-то песенке вот экранизированной. И поэтому они самые такие вот комфортные для психики. Скажите, вот, а что полезно действительно будет с четырехлетнего возраста вот, смотреть на экранах телевизора? Ну, опять же, я повторюсь, что вот такие вот сюжеты, сюжеты коротенькие, там, где рассказывается о животных, там, где ребенок может соприкоснуться понять, что такое добро-зло, как преодолеть свои страхи. Тот же Карлсон, тот же Винни Пух, дядя Степа Великан. То есть экранизированные стихотворения Чайковского, Маршака. Вот. Это все очень... Можно ли сказать, ребенок? чему конкретно должны вот учить эти мультфильмы, краткие, да, детей в этот период возраста? Добро, либо ребенок, же чему? Ребенок из мультфильма получает сведения об окружающем мире, то есть расширяется его кругозор. Он впервые может столкнуться вот с такими понятиями добро-зло, да. То есть может даже мультфильм Почему и важно выбирать правильный мультфильм? Потому что мультфильм формирует мировоззрение ребенка. И поэтому современные как бы, мультфильмы они не очень подойдут 4 ребенку. Mm -hmm. вот мультфильмы разграничиваются да, за своим производством, то есть американских много, японские, ну и наши советские, конечно же, мультфильмы имеются в определенный период времени на экранах, запрещался. Ну погоди, и крокодил гена. По той причине, что как бы волк был с трубкой, курил, то есть и крокодил гена то же самое. Вот действительно ли эти герои несли какой-то негатив на детей и вообще какие должны быть герои? Ну герои у мультипликации должны быть добрые. Они э, э, ребенок, наша психика устроена таким образом, что мы по начинаем подражать всему, что нам нравится. Если ребенку понравился тот или иной персонаж, он будет ему подражать его поведению, его стилю, как он говорит, он может повторять его слова. И поэтому мультяшные герои должны быть добрыми, должны быть верными, честными, правдивыми. А крокодил Гена и Чебурашка, они такими и есть. Если мы будем только акцентировать внимание на один эпизод, что он с трубкой, мы можем как бы не уловить весь сюжет вот этого мультфильма. А к тому же, если еще и папа дома с трубкой то здесь как бы ругать крокодила Гену, папу не ругать, будет несправедливо. Сегодня на экранах телевизора можно увидеть очень много заграничных да, мультфильмов. Нашего производства не так много, конечно. Дети предпочитают больше американские мультфильмы, японские. Вот, чем они отличаются от наших? Что можно сказать об этом? Что можно сказать, я бы не делала такой границы между как бы белый-черный список, что одни мультфильмы хорошие, другие нет. Но здесь нужно подходить действительно очень много насилия, очень много жестокости в современных мультфильмах. И порой сейчас современные мультфильмы именно иностранного производства они поставлены как бы на такой поток, то есть во главу угла ставится не развивающая какая-то вот нагрузка этого мультфильма, а прибыль. Uh -huh. То есть ребенка за этими мультфильмами совершенно не видится. Советские мультфильмы, как бы их ни назвали, там, постсоветские, как бы чудовищные, они некрасивые, не они такие яркие, они слишком морализированные. Но ну, в том, возможно, в этом и плюс? Да, в этом свой. как раз был и плюс, что у ребенка трех 3-4 лет формируются такие понятия хорошо-плохо, да, начинает формироваться система ценностей, что такое хорошо, что такое плохо. И как раз они были направлены на это. Кружка Енот, да, умение дружить. Какой mm. чудесный мультик. Mm -hmm. А современные мультфильмы немножечко размываются границы и личности, размываются границы дружбы, даже полуролевые границы размываются. И ребенку очень трудно найти, как бы понять, что же происходит в этом мультфильме. Поэтому как бы советские добрые мультфильмы это своего рода классика. А классика, она не стареет. То вот те же самые Лунтики, там я не знаю, их много очень персонажей, которые даже нам, взрослым, очень сложно запомнить. Такие есть названия, что просто теряешь Лунтики, смешарики, да, есть такие персонажи. Но опять же, таки, трех-четырехлетнему ребенку, если показать, да, Лунтик-смешарик. То есть какие-то кругляшки, глазки. То есть это кто? Это что? Да, это выдуманный герой. А до 3-4 лет все-таки важно, чтобы ребенок видел реальных персонажей. Для него это важно в формировании образа. образа понимаете, И смешарик Лунтик, он как бы направлен на детскую аудиторию, но его надо смотреть 5-6 лет, не раньше. Еще хотела сказать, что вот эти все мультфильмы, они настолько яркие, красочные. Может быть, именно это притягивает к детей вот к таким мультфильмам, либо же что? Да, притягивает. Дети любят все ярко, необычно. Мы даже э, игрушки, да, казалось бы, тоже должны быть яркими, э, притягивать э, внимание ребенка. Но дело в том, что эти мультфильмы грешат такой вот слишком яркостью. Они перегружают как зрительный, так и слуховой анализатор ребенка. Постоянно меняются картинки персонажи постоянно что-то говорят. Ребенок даже не может понять, а что там говорится. А ведь мультфильм, он учит и правильной постановки речи, и даже правильная постановка фразы. Ребенок-то будет повторять это. Поэтому и это перегружает и нервную систему. Может ребенок перевозбуждаться, гиперактивность усиливаться. То есть поведение такое вот становится неадекватное, жалуются родители. Поэтому, с одной стороны, яркость и красочность — это хорошо, но она должна быть уже в меру. Вот есть еще такие мультфильмы, так называемые аниме. Аниме, да? Да. Японское. Насколько они полезны и вообще, как они влияют на детей? Ну, я скажу сразу, что аниме — это не детские мультфильмы. Эта японская анимация, она направлена на подростков и на взрослую аудиторию. В них очень много символичного. И ребенок детского возраста, он просто не поймет, что стоит за этим символом. Во-первых, графические изображения героев, такая вот шаблонная стереотипность. Во-первых, там размываются и поларолевые, то есть дружба между мальчишками, между девчонками, с намеком на такую вот сексуальность. И много жестокости. И что самое главное в аниме, то, что не совсем как бы необходимо детям. Герои, они, с одной стороны, такие бесстрашные, угу. агрессивные, активные, но с другой стороны... Им для того, чтобы что-то преодолеть, необходимо либо какое-то оружие самое новое, либо там они получают помощь. То есть из глубины души своими силами герой ничего не может сделать. Вот такая вот беспомощность, без инициативность. И она все-таки ложится. Вот. И ребенок, смотря такой мультик, тоже ждет, что кто-то ему придет и поможет. Ну вот все же, как родителям понимать, да, вот что... Этот, допустим, мультфильм будет негативно влиять на ребенка. Как вот это все отбирать, да, понимать на экранах телевизора? Что полезно, что плохо? Прежде чем ребен... родители усадят ребенка за экран телевизора, они должны сами посмотреть, что это за мультфильм. Если там есть сцены насилия, сцены жестокости, вот драка ради драки. То есть нет такого вот сюжета, то такой мультфильм, конечно же, не нужно давать. Особенно это вот касается дошкольников и младшего школьного возраста. Там, где есть сюжет, где разворачивается какая-то вот линия, происходит какое-то реальное событие, да, такой мультфильм стоит посмотреть. То есть родители должны понимать, на какой возраст этот мультфильм рассчитан. То есть есть мультфильмы как бы детские, но там прослеживаются грубые словечки. Да? Если родители разрешают ребенку смотреть, то, пожалуйста, но они должны понимать тогда и комментировать, что такое хорошо, что такое плохо в этом мультфильме. Дети, они, когда им захотелось, они садятся и смотрят телевизор. Не всегда родители могут следить за ним, что ну, думаю, он смотрит. Что, когда, когда ребенок уже садится без родителей, то есть. Все равно должен быть период, когда мультфильмы смотрятся с родителями. Это, не обяза... это обязательное условие. И пусть не обижаются родители, но это очень важно. Важно вот именно привить до 5-6 лет вкус к хорошим мультфильмам. Или же, чтобы ребенок понимал, что там происходит, чтобы сформировалась критичность. Вот тогда уже ребенка можно одного сажать перед телевизором, чтобы он смотрел иногда родители в силу своей такой загруженности они оставляют ребенка вот включили даже детскую программку детская программа она же уже рассчитана на разный возраст uh -huh. поэтому тогда родителям необходимо спрашивать обсуждать а что ты смотрел а что тебе понравилось а как ты относишься к этому герою а как ты относишься к поступку то есть а потом обсуждать чтобы ребенок не тупо просмотрел это все а сформировал вот такую вот критичность. Что ж, спасибо вам большое за интересную беседу. Я думаю, вашими советами зрители обязательно воспользуются. Всего вам хорошего. До свидания. Хочу нагадать, что невдовзі день захисника Вечиздний. І, звичайно, всі ми, жінки, як ніхто інший, готуємось до нього. Тож далі поради щодо того, який подарунок обрати та чим здивувати свого коханого чоловіка. У такий знаменний день, як 23 лютого. Кожне свято вимагає до себе певної підготовки та клопоту. А особливо, якщо це стосується наших коханих чоловіків, адже завжди хочеться чимось дивувати та порадувати свою близьку людину у такий святковий день. Тож до підготовки свята, а точніше до вибору подарунку, ми вирішили підійти творче і звернутись до майстра зі скраб букінгу Дарії Ісаченко. Уважаємо муші сегодня сьогодні. Ми для вас сделаем такую замечательную вещь, як чековая книга желаний. Що это значит? Это значит, що ваша. любимая девушка подарит вам эту книжку, в которой будут оформлены ваши самые заветные желания. Например, романтический ужин при свечах, медленный танец, такое желание, как «я прощен» и так далее. «Нет, не хочу, не буду». Ну, то есть все, что ваша девушка посчитает нужным сюда занести, будет у вас потом. И когда вы какой-то момент захотите себе это пожелать, вы просто отрываете нужный листик и это желание претворяете в жизнь. Итак, поскольку мы сейчас будем делать чековую книгу желаний, как я сказала, мы будем использовать специальную скраб-бумагу, вот приблизительно таких расцветок мужских, скажем так, сдержаны. Также мы будем использовать вот такие надписи, которые я приготовила, уже распечатала их на компьютере. Например, желание футбол по телевизору посмотреть, мужчина хочет, или провести вечер у компьютера, или посиделки с друзьями. В общем, все, что вы хотите, чтобы он себе мог пожелать, вы можете также сделать, распечатать. Нам также понадобятся клеи различных видов, скажем, обычный канцелярский клей, клей момент, кристалл, карандаш, ножницы, какой-то инструмент для бегования, потом расскажу отдельно, что мы будем с ним делать, ну, небольшие фломастеры, например, и, конечно же, штампы. Нам также понадобятся различные фотографии, если вы хотите их использовать, либо ваши личные, либо из интернета, все, что у вас есть. Дальше мы делаем следующее. Мы берем нашу заготовку, берем подходящую картинку и соответственную надпись, то есть «Кофе в постель». Сейчас мы будем оформлять это первое желание. Берем клей и клеим. То же самое мы делаем с надписью. Мы обязательно берем какой-то декор, потому что все-таки это не банковская книжка, это подарок, она должна выглядеть эстетично. Наша первая страничка практически готова. То же самое мы проделаем со всеми остальными страничками. Итак, у нас уже получились вот такие украшенные, оформленные листики с желаниями, которые мы можем оформить уже в книжку. Для этого мы должны каждый листик пробеговать. То есть, что значит пробеговать? Сделать сгиб, чтобы вашему адресату было легче отрывать потом это пожелание. Для этого берем наш первый листик, берем инструмент для беговки. Если у вас нет этого специального инструмента, можете использовать вот такой вот крючок для вязания. Он очень хорошо подходит для бегования. Итак, мы берем линейку, берем карандашик, отмечаем приблизительно сантиметр от края. Потом провести по этому месту хорошо с усилием крючочком. После этого мы вот так сгибаем, у нас получается очень красивый ровный сгиб. И когда у нас готовы уже все листочки, мы берем их и склеиваем стороны откладываем в сторону и заменяемся обложкой для обложки нам понадобится лист гораздо больше то есть если у вас 75 с половиной на 15 тогда вам в длину понадобится естественно лист 30 сантиметров вот у меня такой есть большой лист и я вырезаю точно так же Мы декорируем внутри и снаружи. И осталось только украсить подложку. Наша чековая книжка желаний готова дорогие мужчины, я поздравляю вас с 23 февраля. Я хочу сказать вам спасибо за то, что вы у нас есть. Именно вы такие мужественные и смелые делаете нас, женщин, слабыми и хрупкими. Благодаря вам мы можем творить такие красивые вещи. Спасибо за то, что вы нас вдохновляете. Ну що ж, на цьому час прощатися. І наостанок я хочу додати: чоловіки, нехай ваші сила та мужність завжди живляться любов'ю та підтримкою близьких і рідних. І після будь-яких сімейних баталій, які часто трапляються у повсякденному подружньому житті, вдома на вас завжди чекає затишна гавань, міцного здоров'я вам, успіхів та надійного тилу. І нехай вам завжди буде кого захищати, але не буде від кого. с наступающим у вас святом. На тему я прощаюсь с вами. До новых зустрічей.